Я благодарю тебя, зеленоглазая красавица, которая окружает меня. Бесподобное искусство изучает она и постоянно выбирает меня. С любой ямой вытягивает сразу так. Да по-своему, они по-хорошему. поэтому ее уважаю, ценю и дорожу. Бесподобная красавица она. Бесподобные глаза открывает. То, что сразу кто-то замечает, летает в небеса. Подумай, какое искусство изучает она. Любого оставляет на место, а следит за себя. Свои слова выпускает бесподобно. За каждое слово отвечает она. Изучает бесподобная Настроение она посылает, когда заходит, сразу меня удивляет, сразу бесподобное чувство победителя осущает, ведь она сестрой себя представляет, ее муж тоже бесподобный, да, отвечает за себя, в непростые слова выпускает, он и она, и поэтому близко к сердцу и души, держу я тебя и тебя, и поэтому благодарю я, я заметил тебя только хорошие, поэтому благодарю, постоянно вытягиваясь меня, с любой ями, когда я не понимаю, теряю себя. И поэтому спасибо говорю, это я осознаю и тебя благодарю. Зеленая глаза, краса, глазая красавица моя, сестра бесподобная она, за тебя пойду всегда, любого замочу и я, отвечаю за слова, поступкам не докажу. Не веришь, проверю, знаешь ты, а ты знаешь, что я словам не кидаюсь, во флагон себя не представляю, недаром правителем себя называю, и с тобой себя окружаю, ведь за Тебя позитив замечаю, и поэтому доброту получаю. Себя не теряю, по жизни наверх стою. Если что, сразу руку подаю, такая, как ты. Ведь недаром с тобой себя окружаю. Да, красавица, бесподобно я тебя представляю. Летай высоко, добивай свое. Не теряй себя никогда. Такую мастюку показывай, как чекаю сейчас, да. А, летай высоко, не теряй себя. Держи мастюку всегда. Такое же искусство выпускай, как выпускай сегодня, да. А, а, зеленая глазая красавица. Такие посвящения лично от меня. Дальше я читаю про тебя, благословляю тебя, чтобы и ты не нуждалась никогда. Твой дом всегда добивался ровно. То пришло бесподобно и чувство. Eu vou segurar a Bila da Silva. благословенная Жушима, Вот такие благословения пощущаю тебя я сердцем и душой всегда. Благословляю ее, ее семью, да. Господь, прошу, я за каждого, кого близко к сердцу держу, а за нее особенно, потому что подтверждаю, и она подтверждает, и того заслуживает и только, и только словами и поступками, она это подтверждает. Вот такие женщину красавицу я собой окружаю и ценю, и поэтому я тебя далеко дорожу и уважаю и ценю. Никакую грязь я в тебе не допускаю, любовь

сердце я близко оставляю, и поэтому уважаю и каждого демона от тебя откидываю, воюю, сразу в тот свет засылаю, глаза закрываю, потому что грязу замечаю у сестры своей, кто выпускает, тот сразу в тот свет засылается, понимаю, что сама умеешь, но если мужчина, то тогда я сам делаю, потому что сами работает одна, а мужского забираем я, и еще кто-то там рядом, не волнуйтесь, ребята, она если хочет сама делать бесподобно, ну ничего, она имеет окружение такое, который сразу любого на место поставит, если такого замечает. И поэтому ее ценит, уважает. И поэтому высоко оставляют. И она шагает, постоянно свое добывает. Постоянно она просветляет. Не глаза выпускает, открывает. То, что сразу кто-то летает, замечает. Сразу тот свет попадает. Потом меня какую красоту, зеленые глаза. И красавица выпускает. Какая красота шаги. Они, она шагает, когда просветляется далеко. От Бога добывает. И поэтому каждое слово оценивает, выпускает. Вкусно, красиво, бесподобно и четко. Вот так она умеет, не постой искусство. Она выпускает, изучает, проявляет. Свое добывает, себя уважает. Пойди свой поступок, обдумывает, при чем шагает. Так же и слова. Если нет, и не отвечает, то вообще не выпускает. Вот так она себя показывает. Играет там высоко и ценно доказывает. И мое сердце зажигает вдалека. Не постой пожар. Она выпускает из себя. Вот такая красавица, зеленоглазая моя сестра бесподобная, она, сердце и душу, посвящаю я ради тебя. Я тебя понимаю и не осуждаю, а благодарю, потому что мозги имею и с тобой окружаю. А -а -а.